Добрый день, друзья! Вашему вниманию камин среднего типа с колонной для строительства на даче либо в собственном доме. Вот так он выглядит. Вот его размеры. По основанию 87,5 на 150 сантиметров. Портал 2,5 кирпича на 8 кирпичей, что составляет 62,5 сантиметра в ширину и 56 сантиметров в высоту. Размеры топки 2,5 на 1,5 кирпича, что значит 62,5 сантиметра ширина и 37,5 сантиметров глубина. Вот так камин выглядит. Вот его вид в аксонометрии. Видны его размеры. Высоту, естественно, по помещению можно любую смотреть и выбрать то, что вам нужно. Камин имеет дровницу, в которой можно хранить некую часть дров. Топочная камера имеет каминный зуб. Вот вы его видите. Вот. У камина имеется колонна, в которой понятно, что находится дымовая труба и два канала для выведения нагретых теплых газов. Теплые газы формируются от задней стенки каминного зуба. Вот здесь первый канал, нижний, это канал для всасывания прохладного воздуха. Здесь идет, естественно, конвекция. То есть теплый воздух нагревается, поднимается наверх и выходит вот из этих вентиляционных отверстий. А в нижнем вентиляционное отверстие по физике тепла, движения теплых холодных масс воздуха, здесь холодный воздух поступает именно в эту простеночную камеру. А дальше по дымоходам движется по дымоходу, нагреваясь и нагревая максимально ваше помещение. Также в этой колонной части устроен такой декоративный портал. Вот здесь находится задвижка. Здесь в этом портале можно устроить, но это больше женщины разберутся, некие полочки, что-то декорировать. Таким же образом у камина имеется выступающая за габариты топочной части площадь, которую тоже можно украсить, декорировать. В общем, все достаточно очень просто. Данный камин можно отделывать любыми материалами, штукатурить, отделать каким-то изразцовым камнем, либо просто выложить его простым кирпичом, подстаренным кирпичом, рельефным кирпичом. Можно сделать все, что угодно. Все, что угодно. Вот. К данному проекту камина я также даю порядовку. Вот вы видите первый ряд, далее идет второй ряд. Порядовка динамическая, то есть ряд за рядом. Я даю порядовку в любом формате удобном, вам читаемом. Могу также дать на диске видео, как выполнять данную порядовку. Вот вы видите третий ряд, четвертый ряд, пятый и шестой. Также к данному проекту я даю спецификацию на материалы. Вот, обратите внимание на мои контакты. Здесь в правом углу верхнем телефон, почту. Пишите, звоните. Всегда буду рад помочь. В проекте указаны все ваши затраты на строительство данного камина.
количество кирпича, точно расчетное для этого камина. Вот все смеси, литье, то есть задвижка, герметик для монтажа задвижки. Задвижка ставится на герметик, базальтовый картон для изоляции топочной части от лицевого кирпича, уголок металлический для перекрытия арок, как нижней у топочной камеры, так и верхней у колонного портала. Так что, друзья, ничего сложного самостоятельно построить данный камин, имея такой проект, который я вам даю. Там все достаточным образом все указано, все просто, понятно. Если какие-то вопросы, то можно писать, звонить. Если это московский регион, то можно и на месте разобраться, появиться, пообщаться. Так что вот так. Стройте. Вам успехов, удачи. Всего доброго. Пока. Ваш Владимир. И послесловие. Никогда не просил ставить мне лайки, подписываться. Прошу, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, дизлайки, кому это не очень приятно и не понравилось. Так что всего доброго. Спасибо.